Один плюс один представляет. Высоко на полудне, у зеленых Карпатах, среди прекраснейших синих гир живут справжние гуцуни Господи, когда прекратятся съемки этой ебаной ахинеи? Всем привет, дорогие друзья, с вами Амата, и сегодня я посмотрел первую серию нового сериала «Последний Москаль». Меня хватило только на одну серию, и, грубо говоря, я теперь могу поделиться с вами мнением, своим мнением об этом сериале. Не поделиться мнением, а вынести приговор и выдвинуть протест против этой тупой хуйни. Поехали. Мир сошел с ума в лице Закарпатья, как будто вы вообще пропустили эту ебаную съемочную группу, которая снимала эту ебаную хуйню. Я не могу понять, неужели только у меня бомбит пукан при виде этого жопосортирного юмора? Ну то еще. А мы повесим телевизор в нашем клубе и прилипим портрет Шевченко. Уявляете? Только в нашем клубе Шевченко 82 дюйма. Даня, иди посмотри просто на этот полный, тотальный пиздец. Давайте мы его залишим, приручим, разведем много москалок и будем бить. Ну, чтобы на всех Какого хуя якобы москаль, который москвич одет в одежду, мода которой прошла лет 8 тому назад? Странный пиджак фирмы Одесса Мама, который шили еще по заказу Чипайка. Которым посвящалась Анка Пулеметчица. Что, сука, делал этот пиджак в сериале 2015 года? Почему человека, который приехал из Москвы, в сериале считают врагом народа? И каким-то зверем. Ось, детка, подивиться, это и Москаль, московский элитный. Звати Валера. А можно до него дотянуться? Осла за яйца потрогай. Короче, ребят, к чему я веду? Даже не вздумайте тратить свое время на сериал «Последний Москаль». С вами была Мата. Подписываемся на канал, ставим большой палец вверх. И обязательно, обязательно поделитесь этим видео со своими друзьями, чтобы они тоже знали, что снимают полную говно.